Всем привет, с вами Тенкот и Атака. Это наше первое видео. Дорогие друзья, вот у нас мы не будем, как получится, так получится. Мы не знаем, как делать монтажи, как вырезать. Но мы будем в следующих видео уже показывать, как мы играем в всякие игры различные. И пишите в комментах, какие нам поиграть. Ну так вот, а в этом видео мы будем рассказывать о себе. Атака скажет первое. Хай всем, меня зовут Атака, то есть Ира. Мое настоящее имя Ира. Мне 10 лет, учусь в школе номер 8. Я живу в селе. Также я в 4 классе, также мне 10 лет. Извиняюсь, если я это уже говорила. Ну, вроде бы все. Да, мне тоже 10 лет, и я учусь в 4 классе. Я живу совсем в другом селе. У меня село с городским типом. Ну так вот, И если вы хотите, чтобы в следующих видео я снимал тоже с Ирой, просто я сюда приехал навестить свою сестру, чтобы я снимал со своей сестрой Ирой, то тогда пишите в комментах. Меня зовут Тенкот, а мое настоящее имя Денис. Вот у нас сейчас зима. Напишите в комментах, у кого сейчас зима. У нас вот такая вот зима. Очень морозно. Ну, не так уж и морозно, но если стоять на месте, как мы, то у нас холодно. Вот скажите, дорогие друзья, вот кто из вас вот так вот не делал? Вот вы по-любому делали горку какую-нибудь, и вот как у нас. И по-любому вы с нее вот так вот боком съезжали. По-любому, вот скажите же. Вот кто так не делал? Вот по-любому вот такую горку вот делали, хотя у нас это совсем не горка. Наверное, мы сегодня, пойдем в центр. Да, мы, наверное, покажем наш центр. Но вот кто вот так вот не делал, как я? Короче, я вот так вот съехал с горы. Все руки в снегу. Это хорошо, что наша еще камера еле как выжила. У нас не сломалось стекло. Ой, короче, еле как выжила наша камера. И напишите в комментах, вот кто так делал. Вот кто. Вот напишите в комментах. Вот по-любому все из вас. И напишите в комментах, кто отгадает, получит приз. Что это за труба и куда она ведет. И где мы сейчас стоим. Да, и на чем. И тогда вы получите приз. У нас будут за 3 места разные призы. Мы пока что еще не думали, какие у нас будут призы. Но они у нас будут. Может, мы будем какие-нибудь игрушки, у нас будут призы. Может... Нет, у нас будут призы, наверное, какие-нибудь. Ну да, могут они быть. Могут у нас быть. Мы можем вам там... Кто-то будет магнитики всякие. Может даже за 1 место мы к этому человеку приедем. Вот именно к вам. Вот если вы 1 место сможете получить, то тогда мы можем к вам приехать. Но мы, наверное, сейчас отправимся в центр. Так вот, мы отправимся, наверное, сейчас в центр и покажем вам нашу центр. Горку. Да, на центре. Мы сейчас идем в центр. Короче, сейчас у вас будет немного тепло, темно даже, я бы сказал. Закрой ворота только, Ира. Ну все, мы вышли. Ира там закрывает забор. Короче, моя улица, если что, красноармейская.
Ну так вот, на моей улице Красноармейской у меня живет одноклассница. У нее вчера сгорел дом. Поддержите ее вашими подписками и лайками. Но мы продолжаем. Наверное, переключимся на трансляцию. Да? Не, пока что на трансляцию мы переключаться не будем. Потому что это наше первое видео. Мы пока что посмотрим, как оно получится. Еще. И потом уже, наверное, будем делать трансляцию. Но трансляции, я сейчас- думаю, мы не будем делать. А сейчас я вам расскажу об одном ютубере. Его зовут Кася. Кася Щербаков. Все пишется на английском. Он снимает про разные видео, то есть он снимает только трансляцию. Посмотрите его и поддержите его лайком и подпиской. Он очень старается для вас. Да, ну и мы также тоже стараемся для вас. Кстати, Денис, помнишь, ты меня вчера спас? Да, вот напишите в комментах, кто знает, что перчатка приносит смерть, если ее потерять. Если это правда, напишите в комментах. Потому что Ира вчера потеряла перчатку. Ну, точнее, у нее варежки. Ну и вот, и я ее нашел. Когда мы пришли домой, мы рассказали это все папе. Папа сказал, то, что если бы я ее не нашел, то это бы привело к смерти. Напишите в комментах. Это правда, что перчатка приносит к смерти? Нет, если папа сказал, значит это правда. Ну, или он просто насторожился за нами. А мы также до сих пор идем. И идти нам еще долго. Да, нам идти очень долго. Если мы научимся вырезать, то мы, наверное, вырежем сейчас вот эти моменты. Но мы сейчас будем снимать, как мы и будем идти. Мы, наверное, вырежем моменты эти, пока мы идем, чтобы вам, если что, это было не так уж и долго. Чтобы у нас первое видео было не такое уж и долгое. Я не видела. Ты не взяла? Не взяла. Ну, мы также идем. Мы все-таки идем, и нам еще идти вообще долго. Да, нам очень долго идти. Вот. Пока что мы проходим через нашу местность. Это наше село. Магазин, машины, забор чей-то. Собака лает. Короче, у нас здесь все как надо. Надеюсь, вам было видно. Надеюсь. Кстати, ребят, вы можете меня найти в приложении лайк. Да, моя сестра Ира снимается в лайке. Только, пожалуйста, не надо вот извиняюсь. Без того, что вы меня будете вон там обзывать, то что лайк говно, тикток король. Нет, я так не считаю. Все вот эти вот приложения, они хорошие вместе. Да, так что, пожалуйста, не надо, кто не любит лайк, просто... Просто отнеситесь к этому стабильно. У каждого человека свой вкус. Ну да, я согласен со своей сестрой, что у каждого человека свой вкус. Да, так что относитесь стабильно. Но мы до сих пор идем. Я до сих пор и говорю, то, что мы, наверное, вырежем вот эти моменты, если мы научимся. Не, есть такие приложения, в которых можно вырезать. А, ну все. Понятно. У нас здесь все в сугробах. Все в сугробах мы вообще как тюлени в бочке. Да, как тюлени в Главное, бочке. что мама с папой не потеряли. Знаешь, мы вчера были в списке. Ну так вот, и напишите в комментах, кто знает стихотворение Пушкина «Лукоморья дуб срубили». Ну, это немного его исправили из ТикТока. Я смотрел девочку из ТикТока, и она поменяла это видео на другое видео. Типа, давайте я вам сейчас расскажу. «Лукоморье дуб срубили, кота на мясо порубили, русалку бочку закатили и написали огурцы». Там на неведомых дорожках следы разбитых джуглей. Там Мерседес на курях ножках стоит без окон, без дверей. А 33 богатыря ищут бочки 3 рубля. Напишите в комментах, кто знает это стихотворение. Да, я очень хочу, чтобы наш канал продвинулся.
потому что мы об этом очень долго мечтали и никак не могли. Это наша 3-я попытка, чтобы сделать это видео. Мы очень стараемся. Да. Нам пришлось переснимать вот эти все наши. Вот это все наше видео, потому что когда мы это все снимали, наше видео, если бы вы это видели, это капец. Вот напишите в комментах, кто из вас снимает видео и первый раз вы стесняетесь. То, что вы стесняетесь, вам страшно. Впервые перед людьми столько человек. Вот кто знает А4, Влада А4, вот у него 14 миллионов. Ну так вот, и поддержите его тоже лайками своими и подпиской. Представьте, как он стеснялся первый раз. Это был бы капец. Но он наконец-то добился до 14 миллионов подписчиков. Ребят, есть такой видеоблогер, то есть ютубер. Это Винди 31. Ну, я не знаю, кому как нравится. Некоторые говорят, что он немного тупой. Но я не знаю, я его уже давно не смотрю. И напишите свое мнение, как вы к нему относитесь. Да, но моей сестре, хоть она его давно и не смотрит, он ей нравится смотреть его. Вот она очень редко заходит. Я в YouTube уже очень редко захожу. Да, она в YouTube очень редко заходит. Если я только смотрю комиксы, например, Спектра Фиделия. Короче, моя сестра фанатка всяких комиксов. Особенно ФНАФа. Да, особенно на ФНАФ. Вот напишите в комментах, кто из вас знает, сколько частей на ФНАФа выложили. Без разницы. На телефон, на компьютер, на ноутбук. Вот части. Напишите в комментах, сколько всего частей на ФНАФа. Мы вот знаем части, которые есть уже сейчас от Скотта. Да. И от других, например, фанатов этих ФНАФа, которые перемешали весь ФНАФ, там разрыли его как непонятно что. Просто вот которые части от Скотта. Да, которые части от Скотта, напишите, сколько он сделал частей на ФНАФа. Нам будет очень интересно, знаете ли вы это или нет. Вот мы, лично мы, вот мы знаем части на ФНАФа. Мы даже, наверное, в конце ролика скажем, сколько всего частей на ФНАФа. Конечно, у нас видео получается долгое, потому что мы сейчас идем вот это, вам показывает центр. Центр от нашего дома находится очень далеко. Пипец как далеко. Сестра даже пить захотела. Ням-ням-ням-ням-ням. Короче, мы, наверное, вырежем этот момент дальше. Когда мы научимся, конечно, вырезать. Сейчас мы, наверное, даже позовем своего друга Ярика. Не, наверное, не надо. Да не, Ярика позовем. Ну, если он выйдет, конечно. У Ярика, конечно, канала нету. Но иногда мы будем снимать Ярика в нашем канале. И моя сестра сказала такой девиз. Не то, что 5 секунд, чтобы еда валялась на полу, а? Еда. Еда не считается упавшей, если она меньше 5 дней на полу. Да, ну хотя все люди придерживаются 5 секунд. Она придумала такой странный девиз. Но мы сейчас будем звать. Ярик! Ярик! Короче, мы зовем Ярика. А он что-то не выходит. Хотя вон кто-то выходит. Вон Ярик. Похоже, выходит. Мы, наверное, покажем. Здрасте. Сейчас позову Ярика. Ярика мама сказала, что она сейчас Ярика позовет. Она ушла. Я не успела
успел ее заснять, блин. Не надо. Да, говорят, что говорят некоторые, что если показывать в ролике людей, то этот канал могут забанить. Напишите в комментах, это правда или нет. Кстати, есть такая школа в Находке, школа номер 3. Также в лайк или в ТикТок, я не знаю, куда сняли про нее драку. Это драка моих одноклассников двух. Это Мухаммед и Михаил. Ну, я не знаю. Эту школу, наверное, в этой школе уже директор уже на голове, наверное, стоит. Я ушла из Находки и переехала вот сюда. Так что я теперь с ней не нахожусь. Да, короче, у них там в ТикТок или в лайк, у них драка из ее школы снялась. И это просто пипец. Там драка, блин. А вон и наш друг Ярик вышел. Поздоровайся. Да. Короче, он у вас стесняется. Нет. Гулять будешь? Да. Выходи. Да. Короче, Ярик, мы сделали с моей сестрой Ирой, сделали канал. Короче, один волк-одиночка называется. Заходи на него. И подписывайся тоже на канал. Вот, видите? Разумный человек. Вот скажите, скажите, он же разумный человек. Подписался на нас в первую очередь. Дорогие друзья, он подписался на нас в первую очередь. Давайте вы тоже подписывайтесь на наш канал. И посмотрим, кто первее подпишется. Да, мы посмотрим, кто первый. Ярик? Я тебя второй раз уже на поводке не буду катать. Короче, Ярик злится на свою собаку. Короче, Ярика собаки капец. Он ее убьет. Давай, иди, выходи. Короче, мы сейчас опять будем ждать Ярика. Наше видео, наверное, будет очень долгим. Но мы попробуем некоторые моменты вырезать, если мы научимся, конечно. Наверное, это Денис. Короче, прошло, наверное, уже много времени. Ярик, наверное, не выйдет. Или, может, выйдет. А хотя вон он, выходит уже. Ярик уже выходит. А нет, оказывается, это его мама. Вот Ярика дом. Кто хейтер, запалите его дом. Короче, если вам было видно, это весь дом Ярика. Ну так вот, мы его до сих пор ждем. Он почему-то не уходит. Не знаю почему, но он не уходит. Ладно, мы, наверное, понемногу будем уже отправляться в центр, да? Давай. А Ярик, если он и выйдет, то пусть догонит. Я вот хочу вырезать некоторые моменты, потому что видео у нас получается очень долгие. Хотя не знаю, вот как вы думаете, вот полчаса это большое видео, вот скажите, пожалуйста, или нет? А Ярик, он уже нас пытается догнать. Ярик уже догоняет нас. Ну и ладно, потом догонит. Что-то он там не уходит, Ярик. Короче, потом догонит. Кстати-ка, вот напишите в комментах, сколько в вашем городе, селе, в деревне школ и садиков. Напишите в комментах. Ой, мы пока что идем до сих пор до центра. А, вон уже Ярик бежит. Короче, догонит. Вот у нас мы уже возле центра, уже чуть-чуть осталось, мы возле центра. Да, нам осталось чуть-чуть. Хотя, как сказать, нифига не чуть-чуть. Да, чуть-чуть, хотя ничего.
наверное, идти еще 20 минут. Серьезно, вот видео у нас получается, первое видео наше. Вот наше первое видео получается какое-то сильно долгое. Я не знаю, как вам, но уже полчаса почти прошло, как мы снимаем наше видео. Это просто пипец. Мы, наверное, сейчас подождем Ярика. Капец. Ну, если бы мы научились вырезать, то наверное, было бы прикольно, потому что нам бы сейчас моменты некоторые вырезать вообще. Потому что сильно долго, уже полчаса, как наше видео идет. Сейчас размечать связь в центре. С трансляцией. Наверное, да. Там полчаса снимаем. Можете выключать видео. Короче, дорогие друзья, мы, наверное, сейчас просто из-за того, что наше видео очень долгое, мы, наверное, сейчас выложим сейчас первую часть нашего видео уже в наш канал в YouTube. Нет, подожди, давай мы сразу снимем трансляцию, когда дойдем до... Да, и мы хотим закончить первую часть просто обычного видео и выложить его уже на наш канал в YouTube. А продолжим мы уже... кстати, кого на Ярик? А продолжим мы уже, наверное, с трансляции, уже там, потому что сильно долго у нас получается видео. Ярик уже идет. Ну пусть чапает. Ну, если вам было видно, то ладно. Ну, а мы, наверное, выключаем первую часть нашего видео и в центре уже начнем трансляцию. Ну, а с вами был я, Тенкот, и... Атака. Да, и подписывайтесь на наш канал. Какой наш канал? Волк-одиночка. Волк-одиночка. Подписывайтесь на наш канал. Нам очень... Да, нам будет очень приятно ваши подписки и лайки. Ну, Ярик уже дошел. Вот он. Ходит. Офигеть, смотрите, какие Ярик сосульки нашел. Ну-ка, Ярик, дай мне посох. Ой, ё-моё, смотрите, какая сосулька. Вот, стой, не ломай. Я хочу нашим подписчикам показать. Вот, смотрите, какая сосулька. Если вам ее полностью видно, то это хорошо. Но я ее разбиваю. Юху! Бах! Она упала. Ну, на этом наше видео первой части заканчивается. И мы сейчас будем, наверное, снимать трансляцию уже в центре, да. Вторая часть.